Сегодня мы находимся в одном из подмосковных коттеджных поселков. Мы здесь уже строили камин, ставили камин, собственно, ставили трубу для него и сам короб, и камин, и портал. А сегодня заказчик попросил приехать, значит, посмотреть дымоход от газового котла, посмотреть, собственно, проверить дымоход от камина и проверить вентиляционные каналы, которые есть в доме, их там 3 или 4. Вот, сейчас, я их не смотрел, не помню. Вот, но сегодня все посмотрим, узнаем, что как, нужен ли ремонт, и, собственно, все будем смотреть по ходу. Здесь дымовая труба, конечно, да, по нормативу можно, чтобы у нас дымовая труба вместе на одной высоте, в одном срезе, в плоскости выходила с вентиляционными, но на практике получается иногда очень плохо, потому что дым иногда перехлестывает вентиляцию, которая в доме, потому что как вентиляция в доме работает. Но по поводу вот этого маленького, вот этот маленький должен быть четко на трубе от газового котла. Сквозь зонд должен протыкаться, выходить маленький, без зонтика, без ничего. Вот хочет заказчик, как не хочет. Котельная, подвесной потолок убрать, обрешетку можете оставить, сами плиты убрать полностью. Здесь этого не должно быть, это раз. Второе, то, что я и говорил, здесь двери, решетку, сечение минимум в 2 раза больше, это 2. Третье, по трубе есть небольшой нагар, но это от недостатка воздуха, это 3. Четвертое, труба, которая выходит в шахте, доходит до зонта, однозначно нужно выстреливать выше зонта, то есть надо вставлять. Вместе с зонтом должен быть прокол зонта. Здесь вот этот стояк, коллективная труба, еще канал или 2 есть, но для того, чтобы понимать мне, куда они идут, это уже с кровли, именно с трубы. Так, вот наш замечательный камин. Тебя, наверное, в зеркале видно. Собственно, вот каминчик у нас получился замечательный, вот таконский. Громко не говорю, потому что эхо такое тут серьезное. Вот, но, собственно, вот замечательный камин. Он получился. Все хорошо. Будем обслуживать этот камин, приезжать раз в год. Собственно, что, подписывайтесь. Там, колокольчики, пальчики. С вами был Трубочист Алекс. Пока, до новых встреч.